Господь милостью на боящихся Его. Еди, Господь, восторгся Запад, удаляйся от нас беззаконие наше. Яко же щебе пути цели, ущедри, Господь, боящихся Его. Яко же познал создание наше, поминуя отверстись мы, человек, яко трава небо, яко сердце металл в цвете, яко дух подземным не будет, и не познает того места своего. Мир уже Господь не отъехал и далеко, на боящихся его. И правда его на сыне сынов, хранящий завет его, и помнящий заповеди его творития. Господь на небесе у готова престол свой, и царство его всеми обладает. Благословите Господа все ангелы его, сильной крепостью творящие слово его, услышите глас словес его. Благословите Господа все силы его, слуги его творящие волю его. Благословите Господа все дела его, на всяком месте владычества его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое его. Благословенный сей Господи. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Человеческие, ниже не спасения, изыди, дух его и возвратится землю свою, духи погибнут все помышления его. Блажен ему же Бог, рад и помощник его, упование его на Господа Бога своего. Сотворшего небо и землю, море и земля же в них, хранящего истину век, горящего суд обиделем, горящего пищу алчущим. Господь решит окованья, Господь умудряет слепцы, Господь возводит незреженные, Господь любит праведники. Господь храни пришельцы, сирый вдову примет, и пусть грешных погубит. Вот царица Господь вовек, Бог твой сегодня в роли.